Если вам не нравится визуальный шум от аксессуаров в ванной, можно предусмотреть скрытый люк под плитку или скрытый люк с металлической дверцей и скрытым отверстием под туалетную бумагу. Скрытый угловой шкаф в ванной удобен для хранения различных предметов уборки. Как сделать такой шкаф своими руками, рассказываю в Telegram. Ссылка в профиле. Хранение в санузле можно также скрыть за панелями в нише. Держатели туалетной бумаги есть со скрытым ящиком, куда удобно убрать необходимые средства гигиены. Выбирайте раковины с боковым держателем для полотенец, чтобы скрыть лишний визуальный шум. Как вам такие решения? Пишите в комментариях.